Всем привет! Сегодня у нас на ремонте Passat B7 с бензиновым мотором 1.8 TSI. Вот, данные я напишу, сколько лошадиных сил, буквенное обозначение мотора. С такой проблемой двигатель работает неровно, дергается, на холостых вообще неровно работает. И свист у него есть. Прям свистит он, когда нагреется. Я попробую показать. Свист такой, как будто ремень пищит. Как будто воздух где-то вот сосет. Такая маленькое отверстие, через него сосет воздух. Свист. Вот. И я покажу это, как это происходит. Постараюсь записать это на видео. И покажу проблему. Что может быть. Очень часто мы уже это меняли на таких моторах. Сейчас покажу. Никак он не хочет свистеть. Работает неровно. Хотел еще раз вам заснять. Ладно, в общем, меняем эту деталь. Проблема в этом, в неровной работе двигателя, в этом свисте сапун. Там, видимо, рвется мембрана или остановится дубовая, клинит там. Я не знаю, мы это никогда не разбирали. Мы меняем на новый. Вот новый сапун. Вот. Чтобы его снять, нужно по кругу открутить болты, отсоединить вот этот патрубок, идущий с впускного коллектора на сапун. И, по-моему, надо снять кабель на катушке зажигания, потому что там будет мешать один болт открутить. И, по-моему, вот эту катушку третьего цилиндра надо снять. Я все покажу. Вот такой новый сапун. Я покажу сейчас. Вот такой фирмы. Вот где его номер. Вот. Вот. По-немецки это называется Kurbelgehäuse-Entlüftung, как вентиляция картера двигателя. При работе же все равно газы прорываются между поршневых колец и гильзой. Пусть небольшие, там, если у вас идеальный мотор, но все равно прорываются. И эти газы же надо куда-то девать. Если закрыть плотно, он взорвется, выдавит все прокладки там. А здесь, поэтому сделан вот этот сапун. Поэтому вот сейчас будем его менять. В общем, снял я штекера с катушек, кабель вот этот со штекерами с катушек зажигания. И снял катушку с третьего цилиндра. Он просто вытащил, он вытаскивается. И теперь буду откручивать по кругу болты крепления. Вот. Новый. Смотрите, где болты. Если кто-то будет это делать. Вот. Сколько? Раз, два, три, четыре, пять, 8, 9 болтов. Под торкс. Вот, видно. Небольшое промежуточное включение при откручивании. Катушку четвертого цилиндра тоже лучше снять, потому что там вот есть болты, которые, неудобно будет откручивать, она тоже будет мешать. Поэтому я ее тоже снял. Вот, когда вы открутите все 9 болтов, вот он шевелится уже, не снимается, потому что в него вот здесь еще входит вот один патрубок. Вот тут. Вот этот болт тоже надо открутить, 10-й. Вот, возле третьего цилиндра. Откручиваем болт. И все. Теперь он у нас шевелится. Теперь надо аккуратно вот этот патрубок вытащить с него, с сапуна. Он так на таком резиновом колечке сидит. Вот я его вытащил. Все. Теперь можно снять сапун. Аккуратно. С него может течь масло. Это вполне нормально. Все, теперь двигатель чистый, видно, он распредвал как новый. Пробег я потом все покажу. Теперь чистим эту посадочную плоскость. Чистим колечко, смазываем его силиконом. Оно тут еще хорошее, но нового у меня все равно нету. Вот. Тут вот еще одно колечко. Тоже оно хорошее. В общем, чистим все. Для установки нового. Вот. В общем, я почистил посадочную плоскость, смазал колечки здесь силиконом. Вот такой у меня силикон.
И буду ставить новый. Вот. Затягиваю я, ну, как усилием, ну, 10-12 ньютонов на метр. Вот. Я их откручивал отверткой под торкс. В общем, поставил я, затянул сапун, болты под торкс Т-30. Ну и 10-12 ньютонов на метр затягивается. Осталось мне поставить вот тут еще патрубок. Вот. Вот видно, что не оригинально, но не держится. Вот сел. Лучше ставить оригинальные детали. Вот. Теперь... И еще что хотел сказать. Все вот эти колечки вот здесь, на этом патрубке. Там лучше ставить новые. Ну, здесь я не могу указывать владельцу. Он сам решает. Вот. Ну, а теперь я ставлю катушки 3-4 цилиндра. Ставлю кабель. И все, пробуем запустить двигатель. Все собрано. Запускаем двигатель. Сейчас посмотрим сразу пробег. Вот 202 182 километра. Ну вот видно даже по стрелке, что он сейчас ровнее работает. Сейчас посмотрим снаружи. Вот он сейчас работает четко, его не колышет, не дергается, он идеально работает, даже слышно. Ну, ни раз его еще не дернуло. Ну, видимо, с неисправным сапуном он сосет воздух неучтенный, поэтому он, у него пропуск зажигания там, и все вытекающие из этого. Но сейчас он идеально работает, ровно, мягко. Ну, с форсунки слышно. Вот сейчас ставлю крышку двигателя, и можно сделать пробную поездку. Перед пробной поездкой еще хочу, посмотреть ошибки двигателя. Хотя лампа, двигателя не горела, но все равно хочу посмотреть ошибки. Вообще, этот двигатель без ошибок — это большая редкость. Вот. Ну, такие у него ошибки. Возможно, это из-за того, что он, вот у него холостой ход неровный был, показывает, и что, смесь. Что у него? Смесь была бедная на холостом ходу. Вроде так на русский перевести. И, это могло быть из-за того, что он тянул неучтенный воздух. Сейчас мы это сотрем. И попробуем проехать и прочитать еще раз ошибки. Проехался я немного. Сейчас еще раз посмотрим ошибки. Не знаю, видно вам, нет. В принципе, ошибки он зарегистрировал на холостом ходу. На ходу-то он. Он сейчас работает нормально. Вот, идеально. Мягенько. Ошибок нету. Да и проблема эта для нас, известная. Уже много раз мы ее... много раз уже мы это делали. Сейчас еще раз посмотрим двигатель. Как он работает. И, в принципе, все. Можно отдавать машину владельцу. Мотор работает идеально. Тут куница немножко оплетку погрызла, но это для Германии это нормально. Вот. В принципе, все герметично. Вот. Угу. Все. Такое было короткое видео. Такая неисправность. Возможно, она для всех известна, я не знаю. Но пусть будет у меня на канале такое видео. Вот. В принципе, всем, кто смотрел это видео, спасибо. Буду заканчивать. Удачи, не болейте. Пока. Небольшой постскриптум к этому видео. В общем, открыл я этот старый сапун. И вот тут видно, вот мембрана. Сейчас я на свет. Вот она порвана.
буксирует, нет? Вот, видите? Вот. Так что снимается, нет? Ну она вся, в принципе, вот я ее трогаю, она рассыпается. Вот. И полностью пришла она полностью в негодность. Вот. Вот видно. Ну вот это такая вот неисправность. Ну, бывают ли отдельно мембраны, вот она вся, или только целиком, я не знаю. Мы всегда меняем только целиком. Вот. И самый дешевый не советую брать. Берите что-нибудь более-менее нормальное. Ну, лучше всего, конечно, оригинал. Вот, ну теперь точно все. Всем пока.